Вот, шкафчик. Было место под лестницей, где мы телевизор тут устанавливали. Этот шкаф у нас вышел, себестоимость всего лишь 700 рублей. Из-за чего? Из отходов, да. То есть у нас есть мебельный, как называется, этот, где заказывают мебель на заказ, короче, фирма. И мы у них постоянно заказываем, то есть материал бесплатно, а нам только стоимость распила и кромки. То есть они теоретически подбирают из остатков своих, которые у них остаются, нам, то есть материал бесплатно выходит. Вот остатки. В принципе, я посмотрела, они даже бежевый беж подобрали, в принципе, вообще нормально. Вот здесь только коричневую подобрали, ну, вернее, остатки, ну, ничего. Ну, так вот визуально, смотрите, 700 рублей, да, шкаф? Вообще прикольно. Кое-где муж для законченности проекта, муж решил сделать дверки на шкаф. Тоже заказали у них сегодня, у этой фирмы. И заказали, как мы говорили, этот, камин хотим сделать. Вот у нас стена такая, кирпич, и внизу будет камин. Камин, не настоящая обманка. Так, дверцы нам вот сегодня забрали. Уже поленился, я заказал сразу с отверстиями под этим. А, поленился даже отверстия делать. Вот у меня есть. Для ленивых тебе сразу. Наборчик такой, вот эти крепежи купили сегодня, да? Вот такой шкафчик получился. Вот так. Надо подмести. А здесь ты делал дырку провода, да, там у тебя хотел здесь оставить. Так, вот такой шкафчик на таких. Такой шкафчик на таких шарнирчиках получился. Там белый кирпич нормально. Как-то так, да? Третье туда пойдет. Владимирович, ну что, нашли? Пока нет, но Ульяновску точно проезжал. Так, третья пошла дверца. Так, и на эту стенку будем заказывать еще, да? Продолжение шкафчика над батареей. Ну, вот шкафчик своими руками. Дверцы дороже шкафа, наверное, вышли, да? Дверцы вот эти. Три дверки, наверное, дороже. Шкаф полностью 700 рублей. А дверки, потому что из цельного пилили, да? Почему? Ну, шарнир не видишь, он поднялся. Да, ну не видно. Надо.
такой шкафчик получился. Нами задуманный Ну, по идее- нашей Пойди этой сюда еще. дверку. Вот так. Ну да. Камин получается тоже нам из обрезков, да? Запчасти без этого. За материал, короче, денег не берут. Только за обрезку и кромку. Но мы его будем обклеивать однотонно. Поэтому нам не принципиально, из какой ламинированной фанеры он будет сделан. Чтобы потом верхнюю крышку присоединить. Потом, когда я сделаю короб, неудобно будет залазить шуруповертом. Верхнюю эту панель. Вот эту вот крышку. Верхнюю туда поставить. Она будет крепиться. Какая? Барчик будет, так отодвинул от жены прятать, да? Отодвинул каминчик, а там бутылочка будет, бар. Бар. Вот, так. Ни о чем. Показывай. Так, а вот поставил. И ставить, когда будет сюда.